Степан Иванович, депутат Черных. Пожалуйста, да. Позвольте выступить? Да, пожалуйста, конечно. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемый губернатор, приглашенные. Региональное отделение ЛДПР на протяжении всего периода своей работы занималось вопросами, которые волнуют, без сомнения, всех жителей края. Это и сфера жилищно-коммунального хозяйства, вопросы доступности медицинской помощи и защиты интересов инвалидов, ветеранов, многодетных семей, матерей-одиночек, малоимущих, учащихся. Мы содействуем развитию военно-патриотического воспитания и спортивных молодежных организаций, а также занимаемся вопросом безопасности и защиты прав граждан. Представляя интересы избирателей в законодательных органах власти, мы всегда стремимся к созданию условий для ведения диалога с политическими оппонентами на равных позициях. Именно поэтому еще на этапе обсуждения мы предложили приравнять статус руководителя фракции к статусу председателя комитета и ввести руководителей фракции в состав Совета Законодательного собрания, а также рассмотреть предложение наделениями полномочиями заместителя председателя ЗС по одному депутату от каждой фракции. И не надо бояться того, что у кого-то появятся дополнительные ресурсы и возможности, все равно решения принимаются в соответствии с решением большинства. Кроме того, если мы видим позитивную составляющую, то мы, конечно, поддерживаем такие перемены к лучшему, независимо от того, от кого это предложение поступает. Но выстраивание взаимоотношений с точки зрения «кого больше, тот и прав» считаем неприемлемым для эффективной работы парламента. Каждая политическая партия должна иметь равные возможности для того, чтобы активно участвовать во всех процессах, протекающих в рамках деятельности законодательного собрания. И возможность доказать свою эффективность не только для определенной группы избирателей, но и для Красноярского края в целом. Конечно, нельзя не учитывать того, что меньшинство всегда будет находиться в некоторой зависимости от большинства. Но не надо пытаться загонять его в угол. Ведь самое главное в нашей деятельности – это право голоса, которое отнять невозможно. И как показывает сегодняшняя политическая ситуация и жизнь в целом, чем сильнее недовлетворены люди, тем громче их голоса. Выдвигая кандидатуру на должность спикера Законодательного собрания Красноярского края, мы не выступаем против кого-либо и не пытаемся противопоставить свою фракцию иным политическим силам. К сожалению, в сложившейся системе представительства это выглядело бы не вполне адекватно и скорее походило бы на дешевый пиар. А мы пришли в законодательное собрание не пиариться, а работать. Участвуя в данном процессе, мы лишь хотели напомнить нашим уважаемым коллегам, что истинные результаты выборов далеки от того, как определилась диспозиция в законодательном собрании. И то, что сегодня представители оппозиционных партий могут, и мы считаем, должны реально претендовать на определенные ведущие позиции. Однако в идеальном варианте эти предложения должны быть выработаны консолидированно и обоснованы соответствующими доводами. Именно поэтому мною, как предварительно согласованным руководителем фракции ЛДПР, было направлено предложение потенциальным руководителям фракции партии «Справедливая Россия» Николаю Васильевичу Трикману и партии КПРФ Петру Петровичу Медведеву с предложением обсудить и поддержать представителя от этих фракций. Мы были готовы пойти на то, чтобы какой-либо из депутатов этих объединений, имеющих многолетний стаж работы в законодательном собрании, мог бы получить большую поддержку депутатского корпуса. Но, к сожалению, официальной реакции на это предложение не последовало. Поэтому мы вынуждены обратиться с этой трибуны к данным фракциям сейчас с предложением. Если никто из них не готов сегодня более реально претендовать на должность спикера законодательного собрания, то готовы ли они консолидированно обсуждать, коллеги, я задаю вопрос, обсуждать и принимать решения по кандидатурам заместителя председателя ЗС, тем самым продемонстрировать жителям края, что красноярцы голосовали не зря, и голос каждого действительно оказался важным. Для того, чтобы оппозиционные партии в законодательном собрании чувствовали себя не пустым местом, а реальной политической силой, обладающей способностью договариваться и совместно отстаивать интересы избирателей. Если данное предложение принимается, то мы готовы снять свою кандидатуру, так как дальнейшее участие теряет всяческий здравый смысл. И последнее. У нас, коллеги, нет предвзятого отношения к работе органов власти и к политическим партиям, защищающим ее интересы. Просто критическое отношение к любому решению, которое заставляет вести диалог, а значит заставляет учесть интересы большего числа заинтересованных лиц, это принцип нашей работы. Мы можем быть не только конкурентами в стремлении принимать управленческие решения, но и партнерами, когда речь идет об отстаивании интересов избирателей или отдельно взятой территории, продвижении различных бизнес и социальных проектов. У нас есть свои возможности и свой взгляд на вещи, свои источники информации и способы ее подачи. Мы лишь просим учитывать ситуацию, которая складывается в связи с выполнением наших основных
функциональных обязанностей. Тот, кто занят делом, не имеет времени бегать и орать. Спасибо, коллеги. Идем